Прошел уже час 15 после начала топки. Вот печь уже вошла как бы в свое стабильное состояние горения-тления. Посмотрите, я задвинул верхние задвижечки. Вот, сейчас идет у нас тление бревен, полешек. Вот огонь уже не такой, как говорится, сильный. Но что мы можем сейчас вот посмотреть? Сейчас возьмем лазерный термометр инфраред и наведем на выход среза трубы. Вот можно видеть, температура там 230-240. Ну, где-то вот все, если в какую сторону наведешь, за 200 градусов точно, 230. В некоторых местах почему-то показывают и 250, вот 244. Ну, предположим, пусть будет средневзвешенно, где-то градусов 230-240. Это температура печных газов, входящая из печи камина Бранденбург. Вот я задвинул задвижку летнего ухода, и печные газы идут у нас по накопительному щитку. То есть проходит через один нижний колпак и через верхний колпак. И выходит через трубу наверх, как говорится, в атмосферу. На срезе оголовка у меня стоит термопара. И вот смотрите, что показывает. 172 градуса. То есть разница между температурой печных газов, выходящих из печи камина Бранденбург, и на срезе оголовка труб составляет где-то, ну, как минимум градусов 50, а то и 60. Это говорит о том, что как бы то ни было, и чтобы не говорили многие эксперты, а вот практика показывает, что градусов 50-60, а то и 70 тепла теряется в кладке, что и естественно. Что мы, как говорится, таким образом достигаем в процессе зимнего протапливания. То есть у нас идет, вот прошел час, и уже в помещении, а здесь метров 30 квадратных, достаточно тепло и жарко, воздух просушился, идет интенсивная отдача тепла, судя по занавеске, над печкой конвенция интенсивная, и нагрев отопительного или накопительного щитка. Температура самой печки, если взять инфраред термометр, посмотрите, на стенках достигает вот в верхней части чуть ли не до 200 градусов. Жарочный блин около 300. Передние стенки 200. Ну, она, в общем, нагрелась очень и очень сильно. Здесь у меня, вот посмотреть, если труба, если потрогать, ну, она как и была, так год назад, достаточно горячевато. То есть, ну, руку удержать можно, но недолго. То есть, ну, градусов, может, 50-55. Вот в этой части она совершенно... здесь горячевато. Вот в этой части она совершенно чуть пониже. Здесь она совершенно... О, свет вот сюда вот так сделаю. Прохладная. И если есть какой конденсат, кстати, этот на вопрос, есть ли конденсат в трубе, то он должен, по идее, стечь вниз, а то, что не стекло, как говорится, все должно испариться. Так, стенки щитка еще практически не прогрелись. Рукой можно удержать, что верхний, что нижний колпак. Ну, давайте посмотрим, что будет через еще часик.